Второй конец. Ёшкин кот, это ракета целая. Сейчас вибрация будет. Извините, но сейчас вибрация будет. Дальше. Гори, не сдогорай, а завтра лагерю скажем. Прощай, прощай, прощай. Ну все, мы отпугнули змею. Не слышали, братцы? Татьяна Михайловна, как пожалуйста, приедут? Нет. Да, тепло. Нет, туши. Только не сам. Может, уйдет сейчас. Еще один сюрприз. Отходим. Но если ты по дому скучаешь, то мы сейчас напомним тебе. Ты сейчас с нами, мы сейчас с тобой. Если тебе весело, то вместе с нами бой. Лайк чудово, отдыхай клево. Выглядим хорошо, и солнца очень много. Кормят вкусно, не дают скучать. И каждый день мы готовы не встречать. Я люблю Титова, а очень много. И концерты каждый день. Друг другу помогаем и не знаем, что такое лень. Но если ты по дому скучаешь, то мы сейчас напомним тебе. Мы сейчас с нами, мы сейчас с тобой. Если тебе весело, то вместе с нами бой. Ради Титова, отдыхаем клево. Выглядим хорошо, солнца очень много. Кормят вкусно, не дают скучать. И каждый день мы готовы вместе приезжать.